Артем Скорпацкий, глава информационной службы речных правого сектора. Слава Украине! Вот за нашими спинами стоят такие же люди, как мы, обычные парни из национальной гвардии, потому что я был на фронте четыре раза, и там не только ЗСУ, там не только правый сектор, там тоже парни из национальной гвардии, и там стоят простые милиционеры, которые в обычной синей форме. Да. Среди них огромное число преступников до сих пор есть, потому что не проведена иллюстрация. Но есть и простые менты честные, которые вместе с нами стояли на блокпостах. А есть те выродки, которые сегодня в Запорожской, в области стреляли в наших парней. Те выродки в Закарпатской области, которые получали деньги от Медведчука. Те выродки в Закарпатской области которые не прошли иллюстрацию. И там не только и не столько милиционеры. Там те, кто причастен к коррупции. Там те, кто причастен к контрабанде. Там те, кто причастен к легализации проституции. Там те, кто причастен к различным преступлениям не только со времен Януковича, но и те, кто причастен ко всей этой крышеванию всего этого бизнеса со времен еще Кучмы из 90-х годов. И правый сектор, и наши дружеские по братские организации, братские батальоны, батальон ОУН, организация Черный Комитет, часть батальона АЗОВ, которая подходит, поддерживает нас. Мы по всей Украине боремся со всей этой мерзостью, и с крышеванием, и с проституцией, и с наливайками, и самое главное с сепаратизмом. А в Закарпатье есть сепаратизм, и мы пытались со всем этим бороться. И с нами пытались сначала договориться, с нами пытались дать нам денег, с нами пытались дать нам взятку. И когда мы от всего этого отказались, то все эти местные мрази начали просто нас убивать в центре мирного Мукачева. Сегодня двух активистов правого сектора убили в городе, который находится дальше всех от зоны так называемой антитеррористической операции, от фронта, от того места, где правый сектор воюет. И правый сектор, как обещал на улице Грушевского, что мы будем тогда биться с теми преступниками, которые в виде Беркута мочили простых студентов, простых женщин и людей на Майдане. И мы это делали. Правый сектор обещал, что мы поедем на фронт и мы будем там гонять этих сепаратистов в так называемых ДНР и ЛНР. И мы это делаем. Правый сектор обещал, что мы будем обустраивать и устраивать мусорную иллюстрацию. И мы это делаем. И правый сектор обещал, что он будет бороться с контрабандой и сепаратизмом в мирных так называемых регионах. И мы это делаем. А что делает власть? Что обещала нынешняя власть? Что обещал Порошенко? Что обещал Аваков? По тысяче гривен в день бойцам так называемого АТО прекратить войну, если за него проголосуют в первом туре, прекратить кризис, прекратить становление падения курса доллара. И что сделано? Ничего не сделано. То, что обещают националисты, то, что обещают добровольческие батальоны, мы все делаем и отвечаем за каждое наше слово. То, что обещает нынешняя власть, она не делает практически ничего. И на фоне нынешней власти все добровольцы, и правый сектор, и АУН, и Айдар, и другие батальоны, и Черный комитет, и другие организации мы держим свое слово. И поэтому на нашем фоне, на фоне того, что мы помогаем простым людям, власть выглядит, как полная дрянь. Как просто те люди, которые умеют болтать только ради того, чтобы пробраться в то здание на Банковой, которое стоит за моей спиной. И именно поэтому начался откровенный террор против права сектора. Пусть те люди, которые пришли сюда не из правого сектора, не думают, что окончится только на Закарпатье и на правом секторе. Придут и за уном, как приходили в песках за уном, придут и за Черкомом, как приходили за Черкомом во время Януковича, придут и за Айдаром, и за Азовом придут, и за другими честными патриотами, которые на фоне нынешней власти реально делают дело, борются за страну, они только что-то обещают. Поэтому, друзья... Спасибо всем, кто пришел сейчас сюда. Спасибо всем, кто будет тут сейчас стоять вместе с нами и отстаивать наши честные требования, отстаивать справедливость, которую мы отстаиваем с улицы Грушевского и до сегодняшнего дня на фронте. И тут сейчас требует справедливости и наказания всех тех, кто расстрелял наших бойцов сегодня в Закарпатье. Поэтому наши требования – отставка министра Авакова, который много чего обещал и ничего не сделал. Отставка и сразу же после этого посадка в тюрьму руководства Закарпатской милиции. Снятие депутатской неприкосновенности с того депутата Ладьо, который виноват во всем том, что он крышует там олигархические всякие вещи. И его немедленно нужно посадить. И самое главное, друзья, мы тут все разные. Тут не только правый сектор. Тут есть люди из разных организаций, батальонов, общественных организаций, партий и движений. Но мы должны понимать, что если сегодня мы дадим слабину и позволим арестовать кого-то одного из нас, то завтра придут за каждым из нас, неважно в какой организации вы состоите. Поэтому у нас должен быть один лозунг. Революция! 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 Ре Слава нации!